Код действия беспорядок. Код обезвредить, защитить. Станция 12, при... Код подавить. Говорит станция 8. Мы слышали, что станция 12 уничтожена. Зарядка его атакует подземные станции. Там выступают беженцы с 9 и дальних станций. Кажется, вы... Станция 8, как слышно? Станция 8, вы меня слышите? Донесения о манхэках подтверждены. Повторяю, они заполняют подземку манхэками. Общественной деятельности. Код собрать, окружить, задержать. Граждане, бездействие преступно. О противоправном поведении немедленно доложить силам ГО. Код действия при беспорядках. Код обезвредить. Код подавить. Меч стерилизовать. Сюда! Иди вперед, друг. Эта станция разрушена, но впереди другие. Я останусь тут ждать остальных. Мы должны спасти железную дорогу. Немедленно прекратить уклонение и выслушать приговор. Внимание, ответили решительные семьи, проверить численность. Наблюдатель без информации. Всем ответить код 7. Отрядом поддержки, код 3, двигаюсь к машине. Гражданской обороны. Признаки антиобщественной деятельности. Код. Собрать. Окружить. Задержать. Граждане, ведем код действия при беспорядке. Код обезвредить, защитить,
Код. Подавить. Меч. Стерилизовать. Гражданин, введен код действия при беспорядке. Код. Обезвредить, защитить, усмирить. Код. Подавить. Меч. Стерилизовать. Приговор. Боезапас пришел, иду в укрытие. 8. 7. Беспорядок. Код. Обезвредить, защитить, усмирить. Код. Подавить. Меч. Стерилизовать. Введен код действия. Беспорядок. Код. Обезвредить, защитить. Код. Подавить. Меч. Стерилизовать. Гражданин, теперь вы угроза обществу 5-го уровня. Немедленно прекратить уклонение и выслушать приговор. Гражданин, уклонение и выслушать приговор.
Быстрее! Гражданская оборона у нас на хвосте. Мы подрываем железку, чтобы замести следы. Похоже, ты будешь последним, кто здесь пройдет. Радуйся, что ты не тот, кого они ищут. У этого бедолаги вообще нет шансов. Похоже, они созывают все подразделения ГО в Сити-17. Они заполняют каналы Манхэттена. Тебе надо уйти до того, как тебя начнут искать. О, черт! Слишком поздно! На этот раз пронесло. Спасибо за помощь. Слушай, здесь небезопасно. Я дам тебе кое-какие припасы, а потом тебе все-таки надо будет уйти. Удачи тебе там. Ваш квартал обвиняется в недопустительстве. Штраф Гражданин
Пространство отобрано. Статус «Водный нарушитель». Внимание всех на землю. Судебное разбирательство отменено. Желтый, здесь сегодня будет 7 каналов.
Севастополь. 6. Эй! Ты Фриман, верно? Нас предупредили, что ты здесь появишься. Железка переживает не лучшие времена. Станция 6. Это восточная черная меза. Как слышно? Доктор Фриман отправился вниз по реке. Дайте ему воздушный катер, окажите помощь. Повторяю, Гордон Фриман вернулся. Он должен дойти до восточной черной мезы. Тебе нужно спешить. Нас обстреливают!
Внимание! Эй, доктор Фримен, я надеялась, что вы появитесь. Я и воздушный катер приготовила. Скрыться от гражданской обороны на открытой местности непросто, но вы поднажмите, и все получится. На станции 7 вам помогут. Нужно только немного подняться по реке. Увидите старый красный амбар. Забирайтесь и заводите его. Внимание! Опасный уровень радиации.